Обзор камина Thermal 8. Греет вот такое помещение. Это примерно 70 квадратов. Утеплено слабо. Теперь мы покажем, как он разжигается. У него есть встроенный тен, но это не дождешься, когда он его там растопит. Поэтому делаем очень просто. Открываем топку. Берем строительный фен. Изначально насыпали туда немножко пеллет. И ждем. Зажигается. Так, в меню у нас сейчас написано загрузка пеллет. Вот такой бункер. Вот в таких мешках продаются пеллеты. Один мешок 10 килограмм стоит 160 рублей. Это у нас в Нижнем Новгороде. В этом году цены немножко подорожали. Вот он, начинается процесс. И все. Угольки немножко пошли. Все, достаточно, дальше загорится. Секундочку, давай еще стекло протрем. Так, стекло постоянно морается, и каждый день его приходится немножко чистить. Можно с водой, можно без воды. Можно вообще не чистить. Все, процесс пошел. И в ближайшее время, минут через 5-10, отсюда пойдет горячий воздух. Это пульт управления термалом. В нем есть несколько режимов. То есть выбор температуры нагрева. Это 5 режимов. Каждый режим еще настраивается отдельно, которым можно увеличить скорость потока воздуха, выходящего отсюда, и подачу воздуха в топку. Так, вот сменился режим. Подается дополнительно воздух туда больше, чтобы все это быстрее разгорелось. И на дисплее пишется Flame Light. Как точно переводится, не знаю. Ну все, всего доброго.